Всем привет! Сегодня у нас ИБУ. Принесли его соседи на перепрошивку Евро 2. Это у нас MEDG 1798, процессор TC1767. Требуется сделать Евро 2. Вот у нас распиновочка, там их 3 варианта. Сейчас будем подключать и смотреть, какой из них подходит. Ну, начнем. Так, читаем PCM, 19 модуль. Как обычно, считываем, отправляем калибровщику, ну и потом записываем. Так, прошивка прилетела, записываем. Читается очень долго, вот смотрю, пишется намного быстрее. Запись прошла успешно. Машинку ставить буду, конечно же, уже не я. Это была у нас прошивка в гараже на столе.